Вот у нас такой. Краску матушка влили. Вот у нас. А теперь с другой комнаты. Он у нас насквозь идет в другую комнату. Сейчас покажу вам. Вот он. Вот этот вот. Вот такой он у нас камин. Двухсторонний. И в гостиной, и на кухне у нас камин. Вот такая вот у нас красота. Смотрите. Какой треск от дров. Сейчас посмотрим, как там разожглось. А вот здесь. Вот он. Смотрите, как трещит.